Я знову вітаю всіх глядачів телеканалу Скіфія. У нашій студії вже з'явились перші гості. Це Сусана Булянина, організатор школи розвитку особистості ЕГО, Андрій Жнивін та Катерина Цимбалюк, лектори школи розвитку особистості. Тож я вас рада тут бачити. Добрий день. Нагадую нашим глядачам, що свої питання ви можете надсилати і ставити на мобільний номер, надіславши смс 095 17 33 895 або подзвонивши нам на номер студії 22 48 02, Тож долучайтесь до розмови, ми на вас чекаємо. І перше питання в мене все-таки буде до Сюзани, як до організатора, і в кількох словах про те, що таке школа розвитку особистості еко. Школа развития личности в Херсоне – это первая фри-школа от херсонской ячейки ФРИ, это фундация региональных инициатив. Школа будет проходить три дня, это комплекс тренингов по развитию личности. То есть это так в нескольких словах, в каких числах самое будет происходить? Школа будет проходить 22, 23, 24 января, это уже завтра начинается в 15.00, первая лекция, первый тренинг, поэтому приглашаю всех, всех тех, которые нас сейчас смотрят, приходите завтра на 15.00 на нашу школу. Я тебе дякую, и в меня теперь вопрос до Андрея Катерины, как до лекторов. У вас в дуже очень интересные темы Лекції безпосередньо і вас, Катерина, це ораторське мистецтво, і ми знаємо, що в риториці можна навчатись дуже довго, можна навчатись все життя і навіть так і не навчитись, але все ж таке, що можна буде дізнатись безпосередньо на вашій лекції. Но самые приоритетные вопросы, наверное, с которыми я сталкиваюсь на ну, этой студии из опыта работы, это как побороть страх выступления, как структурировать свою речь, ну и так далее. А насчет того, что риторике можно учиться всю жизнь, вы абсолютно правы, даже я с опытом работы все еще считаю себя ученицей в этой дисциплине. Я так разумею, что вы на впервые уже лекторы для этой школы? Чи? В этой школе по приглашению Сюзанны я в первый раз, чему я очень рада и благодарна за то, что доверяют. Но я так понимаю, что с людьми вы и какие самые распространенные, возможно, вопросы связаны с выступлениями? С публичными выступлениями, да? Публичными. Но вот то, о чем я уже сказала, это неумение структурировать свою речь. То есть, по сути, люди понимают, что лить воду в присутствии других людей, это не очень грамотно. А как сделать это так, чтобы быстро подготовиться, такого... Плана нет. Ну, на эту тему, к счастью, сейчас очень много литературы и видеоуроков, но все же в присутствии тренера это сделать можно быстрее. Что еще? Ну, наверное, все-таки вернемся к страху публичного выступления. Это разными словами называют: боязнь, волнение. Как не говорить это все равно стресс. Так вот, моя задача людей не то чтобы, скажем, я, я четко им объясняю, что такое стресс и как с ним дружить. Потому что страх один раз и на всю жизнь побороть невозможно, он всплывает в нашей жизни, когда возникает опасность в какой-либо ситуации, но организовать себя, дисциплинировать себя в этом отношении можно. Я рассказываю как. То есть еще и такой психологичный момент. Вы выступаете в роли психолога для... Дело в том, что риторика – это такой всеобъемлющий продукт, который в себе соединяет и основные знания по психологии, и по философии, и по лингвистике. Это такой целый комплекс знаний, умений и навыков. Чем она, собственно, интересна. Я вам дякую. Думаю, мы обязательно повернемся до этой темы, до риторики. Но у нас есть еще один лектор, Андрей, и ваша лекция называется «Вступ до...» Громадської діяльності. Це не менш, я думаю, цікава тема, але якщо з темою Катерини все зрозуміло, вона навчає людей, як правильно говорити, чому навчаєте ви? Ну, в даній лекції я розкриваю, що таке громадська діяльність. Для чого существує громадська діяльність? І хто такі общественники? От так, все-таки я думаю, що дуже важко нашим глядачам уявити. Мне просто интересно, что вы им будете самое рассказывать, вот, ну, приведкрытый нам взаимно. Ну кто такой общественник? Общественник – это человек, который представляет определенную целевую аудиторию. Соответственно, его действия направлены на удовлетворение потребностей либо решение проблем той целевой аудитории, которую он представляет. И, соответственно, вот в своем модуле я как раз и расскажу об общественной деятельности, как стать общественником. Розкажу, як создать общественную організацію. Ну й все в атакеві. Я вам дякую. У нас я хочу розказати нашим глядачам, що не тільки існують в цій школі два лектори, які зараз з нами Катерина і Андрій, а ще існують дуже багато людей. Я думаю, яким є що розказати. Тож у нас є фотографії лекторів, я думаю, що Сюзанна нам зможе про кожного в кількох словах зараз розказати. Ми зараз побачимо. Это безпосередньо афиша заходу. И далее мы уже увидим фото лекторов и фото тех людей, которые будут навчати всех от первый лектор. На самом деле этот человек будет читать свою лекцию в субботу. Вот. Он, ну, он со Львова будет читать лекцию по здоровому образу жизни. Он вегетарианец. Вот. Это Остап Павлюк. Тренер с Ивана Франковска будет читать лекцию по финансовой грамотности. Самый Это Большой Катя. Думаю, Цимбалюк, ораторское мастерство. Это Евгений Бондаренко, это мотивация, как правильно себя мотивировать, как правильно достигать цели, это он все будет тоже рассказывать. Это Наталья Янкевич, у нее тоже лекция по постановке целей, она является коучем. Это Ольга Глушко из Николаева, она будет вести тренинг по командообразованию завтра самым пер... ну, в 15.00. Это Светлана Бальянина. Я буду читать лекцию по сервису и по самопрезентации. Это Александра Клюева. Лекция по физиогномике. Это, напевно... А, не есть, у нас лектор. Василий Комиссаров из Киева. Это тренинг по тайм-менеджменту. Илья Борисюк, его тренинг называется Учись и Работай. Это Сергей Анисков из Хмельницкого будет проводить гештальтерапию хождения по стеклу. И я так разумею, что у натримая сертификат, который мы зараз бачим. Да, это сертификат, который мы выдадим каждому участнику школы после ее окончания. Я так разумею, что участником школы может стать путь, кто, кто за и да, да, А для этого, возможно, нужно подать какую-то заявку. Да, у нас есть группа ВКонтакте и в Фейсбуке. Там есть Google форма которую можно заполнить. И потом мы с вами свяжемся и вышлем приглашение на школу. А как шукали лекторов? А за каким принципом их выбирали? Бо каждого из них тематика очень разная угу. ну в первую очередь эту школу я обдумывала и вынашивала идею этой школы где-то три месяца и за эти три месяца я просто ну часто бываю на тренингах часто ну общаюсь с людьми и поэтому ну, я просто там подходила после какой-то лекции после тренинга и говорила с лектором там что я хочу вот сделать такую школу и и наперед просто знакомилась ну общались мы хорошо и потом просто говорю ну приезжайте мы будем делать такую школу и они говорят хорошо вот Когда мы обсуждали тему тему школы на собрании Фри, тогда мы решили просто взять такую общую тему развития личности в развитие личности входит как тренинги по финансовой грамотности так и тренинги по ораторскому мастерству и вступлению в общественную деятельность. Катя, ну ми всі розуміємо, що якщо хтось з нас прийде, можливо, з наших глядачів, можливо, я, можливо, Андрій Сісана, ми щось на вашому тренінгу отримуємо, якісь знання, які нам в майбутньому допоможуть. Але я думаю, що кожен з лекторів отримує щось і для себе, спілкуючись з аудиторією, що для себе отримуєте ви. Безусловно. Безусловно, что ни один тренинг, ни одна лекция не проходит просто так для тренера. Это всегда обмен энергетикой, который нельзя вот препарировать, просто рассказать о том, что это такое. Это на уровне интуиции, обмена, может быть, как, какими-то сердечными вот такими э, энергиями, но в первую очередь я рассчитываю на это. Потом я рассчитываю очень на то, что люди будут нести мою идею в массы. У меня такая идея – заразить вирусом риторики, как я обычно говорю, как можно большее количество людей, чтобы Люди заботились не только о чистоте, о гигиене своего тела. Ну и гигиения своего ума, духа и так далее. Ну и своей речи, конечно же. Потому что когда меня спрашивают, а, ну, меня же и так понятно, что я говорю, да, поэтому а зачем мне об этом думать. Дело в том, что на самом деле в спонтанной речи, в общении там, с семьей, нас, конечно же, понимают и так. С семьей можно практически и без слов, невербально, как говорят, общаться. Но если ты хочешь вынести себя, скажем так, за рамки какого-то первого круга общения дальше в бизнесе, в политике э, и в каких-то других сферах, то тут уже умение себя презентовать, умение наладить отношения на равных с любым человеком, это очень важно. Андрей, а что вы рассчитываете почути, возможно, от своих слушателей? Что, какую идею вы им несете? Ну, опять-таки, идея того, что нам нужно объединяться, что нам нужно вместе решать какие-то задачи, ставить перед собой цели. И вместе реализовывать проекты, какие мы придумаем. Ну а если вообще вот этот тренинг, ну любой тренинг, он же, э, дает знакомство, полезные связи, соответственно, вот мы с Катериной уже познакомились. Уже у нас коммуникация началась. Да. Уже Это уже есть. процесс якийсь. Да, уже да, началось. Да, да, Оно да. уже началось. Да. Уже работает. Ми продовжуємо розмову з нашими гостями Сусаною Боліаниною, організатором школи розвитку особистості ЕГО Андрієм Жневіним та Катериною Цимбалюк, лекторами школи розвитку особистості. І ми з вами дуже багато говорили про те, які лекції будуть проходити, які знання ви будете давати. А на який вік ці знання розраховані? Чи можуть приходити всі від школяра до пенсіонера? В принципе, у нас там в анкет, ну, анкеты заполняли люди очень разных возрастов: предприниматели, э, учителя школ, э, студенты ну, разные очень люди, и каждому ну, интересно что-то свое, какая-то своя тема. Поэтому ну, е, ну, средний возраст это от 18 до 35 лет, это молодежь, конечно же. Будут там и люди постарше которым интересен, например, тот же тренинг из финансовой грамотности, и еще отдельно ну, люди э, хотят узнать про здоровый образ жизни, э, и они просто приходят именно на этот тренинг, который им интересен. Катерина, а важли... есть важливость, есть особенности в том, кому читать лекции школярам, студентам, чьи знамства к людям, уже затретит, например, чьи все-таки знания будут универсальны. Знания универсальны, но подача не универсальна. Дело в том, что от того, каков средств целевой аудитории, будет зависеть и темп речи, и лексика, потому что тот сленг, который я могу себе позволить в не со школьниками как, или студентами, который будет им понятен, чтобы им было яснее, о чем я говорю, тот и темп, и ту лексику я не могу себе позволить с людьми, которым уже, скажем, ну, зрелого возраста. То есть в этих аспектах, да, есть какая-то разница в подаче. А глобально риторику я читаю и детям, и взрослым. То есть и она все нужна всем, да? Андрей, вашему выпадку. Ну, все зависит от миропонимания, мироощущения, собственно да. говоря. Мы говорим, тоже подчеркнул слова Екатерины, что если взрослый человек, то он смотрит на жизнь иначе. Если мы говорим о людях, которые в старой советской закалки, то там совершенно по-другому приходится общаться. Ну а с молодежью, со школьниками тут приходится начинать с самых азов полностью раскрываться. Потому что если мы говорим о людях постарше, то вполне возможно люди где-то были, в чем-то участвовали какой-то опыт уже имеет. Сюсанна, а насколько много часу занимает подготовка до такого захода? что он очень масштабный, очень много лекторов приедет, и, возможно, кто-то вам помогает в этом. Конечно, наша организационная команда состоит из восьми человек на данный момент. У каждого есть какие-то свои Свой, своя ответственность какая-то. Кто-то, например, отвечает за работу с лекторами, кто-то отвечает за работу с участниками, э, потом дизайнер, фотограф. Ну, разные люди по разным направлениям есть. А вообще, эта школа продумывалась, как я уже раньше говорила, три, ну, около трех месяцев, а подготовка заняла ну, около полтора месяца. Вот. И также у нас еще есть ну, много разных партнеров, которые нам тоже помогают в организации. Это Британский совет, программа Active Citizens. Ну, мы финансируемся Британским советом этот проект. Потом еще первая медиашкола, І фонд, благодійний фонд об'єднання. є ну, пар... нашими партнерами. А чи лектори з Херсона у майбутньому не планують проводити лекції десь в інших містах України? Я не знаю, до кого це питання едукації Андрія чи Сісани, але все-таки. Uh, это... от... Та організація, від якої ми робимо цю школу, вона дел... ее ячейки делают очень часто такие лекции, такие школы проводят по всей Украине, в своих, каждый в своем городе, поэтому если у вас будет желание поехать в какой-то другой город, провести, тогда ну, вы можете связаться со мной, и я занесу вас в базу лекторов, которая у нас есть на всеукраинском уровне, и... Может, вас кто-то пригласит, заинтересуется и пригласит на свою школу развития личности или просто школу какую-то, но ну, там просто по разным темам каждый, каждый выбирает свою тему и проводит. Катерина, вы поехали до другого города навчати людей? Да, Потому что, как я уже сказала, я сеять этот вирус ри риторический свой, ну, как я его называю, да, готова повсюду. Чем больше людей будут озабочены эм, чисткой, скажем так, своего мышления и своей речи, и, как правило, своего поведения и своих отношений, коммуникаций, как сейчас принято говорить, тем лучше, разумеется, потому что, как сказала, как было сказано уже правильно, и я вот подписываюсь под каждым словом, наша идея идея не разобщения, а идея объединения. И объединяются как раз те люди, которым мне все равно. Ну як ми живемо? Звідки у вас такий порив? Нести людям, кажуть про те, що нести людям добро, а ви несете людям риторику. Потому что риторика есть добро. Еще Сократ когда-то сказал, что знание это есть добро. Ну, в этом есть своя философия, она очень глубокая, поэтому сейчас я так копать не буду. Это такой длительный разговор. Я просто боюсь перетянуть на себя одеяло, сев на своего любимого коня. Я могу уехать очень далеко. Поэтому остановлюсь пока на этом. Андрій, а ви б хотіли відвідати лекцію Катерини? Наприклад, бо я слухаючи Сюзану про те, як вона розповідала, що дуже багато лекторів. Я думаю, що ну мені було б цікаво сходити на лекцію і до Каті, і до Андрія. Кому можливо кому, комусь з вас цікаво сходити на, на лекцію до іншого? Можливо, того з яких лекторів ми бачили. по По-большому, що то желання є посітити всі модулі. Каждый раз, даже если мы идем на тренинг по тайм-менеджменту, если мы идем на тренинг по публичному выступлению, у каждого лектора есть своя подача, стиль общения, какая-то изюминка, какие-то вот знания новые все равно получаешь, которые ты в последующем можешь применить. Может быть, когда-то тебе это и говорилось, но ты упустил. И тут раз провалился в голове жетон, говоришь, боже, а как это классно применять в своей работе. А я бы вы и наших глядачей, Піти все-таки записатись на ці лекції, тренінги. Бо в кожного з нас бувають такі моменти, що ми думаємо, було б круто піти, чомусь навчити щось зробити, але дома серіали, ліжко, і ну полежу дома. Можливо, є така річ, яку ви можете сказати, і люди все таки встануть і підуть вчитись. Ну, в принципе, школа или вообще какие-то обучения, какие-то тренинги это всегда коммуникация, это всегда новые знакомства, новые люди, э, с которыми вы можете потом поддерживать какие-то отношения, или по бизнесу, или просто дружеские отношения. Э, вот. И это всегда мотивация, э, я цена укра... на украинский мове скажутся, надыхая. И поэтому после каждого тренинга э, пусть пусть это будет любая, совсем неважно какая тема, это всегда эмоции, и это всегда позитив, и ну, очень наталкивает на какие-то действия. Катерина, ну, как бы вы измотивировали наших глядачей прийти все-таки на вашу лекцию и научиться хорошо говорить? Да, на самом деле я мотивировать никого не буду. Если вы хотите оставаться на том уровне, на котором вы находитесь сейчас, и вам этого достаточно, оставайтесь дома. Остальных приглашаем. Коротко и Андрей? Да. Ну, собственно говоря, если у зрителей есть идеи, есть желание найти новых знакомых, друзей, да и вообще просто желание покинуть диванные войска, то... Я предлагаю просто розширити немножко свій мир, вийти за пределы вот того мира, в якому ви зараз знаходитеся, і посетить школу розвитку эго. У мене знову питання до Каті. Вона каже, що вона завжди перетягує ковдру, але мені насправді мені просто дуже цікаво, тому я питаю, чому, окрім того, як гарно говорити, ще вчить риторика. Бо я так розумію, що це все, це все ще й приводить в порядок думки. в першу чергу, думки, потім а потом поступки. Вот такой принцип. То есть, тобто, на ведь и... Да, если, понимаете, на моих уроках происходит иногда, я не буду говорить невероятные вещи, чтобы это не выглядело так пафосно, претензиозно, но у людей выкорчевываются старые привычки поведения и мышления, появляются какие-то новые. Это их освежает, это их окрыляет, и мотивация происходит, как правило, сама по себе. То есть я для этого особо никаких усилий не прилагаю, а человек делает это сам. Потому что, еще раз повторю, сначала меняются привычки мышления, то есть человек уже, во-первых, он умеет не отторгать свой негатив, а понимать, почему он появляется и как его превратить в позитив. Потом у него меняются привычки в речи потому что тут в голове все почистилось, оно раз, так и по-новому все вышло. А потом уже в связи с этим он начинает, и этого не может не произойти, поступать по-другому, действовать. А действовать это же очень важно. Это, это не просто намерение, это уже а что-то ты получаешь. А в связи с тем, что эта школа приглашает большое количество людей, которые пропагандируют знания, это еще и 95% успеха зависит от коммуникации. Поэтому общение ⁇ это несомненный плюс этой школы, поэтому я приняла для себя решение, абсолютно над ним долго не задумывая, что я буду в этом принимать участие. Сюсана, мы говорим про Андрея и Катю как про лектора, а с тобой говорим как с организатором. Но ты також є лектором. Чего ты будешь навчати? Я буду говорить про самопрезентацию и про сервис. Я этим заинтересовалась и ну, так довольно много и часто присматриваюсь даже к тем же людям, которые, там, например, официанты какие-то, обслуживающий персонал. И мне просто ну, интересно, как они преподносят то, что они делают, как они относятся к клиенту. И ну, просто это сейчас очень актуально, и от этого зависит... Ну, в принципе, от этого зависит весь бизнес, как вы принимаете своего клиента но ну, и также самопрезентация это э, как рассказать о себе, э, как самопрезентовать себя, э, чтобы ну, в дальнейшем людям хотелось с вами общаться. Я думаю, это довольно интересная тема для обговорения. Я думаю, что каждая из тем, про которые мы, мы сегодня говорили, она важна для жизни. И я вам благодарю, что сегодня нашли время и заветали до нас. Спасибо вам. Спасибо. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами були Сюсана Абулянина, організатор школи розвитку особистості ЕКО та Андрій Жневін та Катерина Цимбалюк, лектори цієї школи. Залишайтесь обов'язково з нами, бо одразу після кліпу у нашій студії з'явиться Устин Данчук. Тож не перемикайте.